Дело в том, что все системы организма связаны между собой, и нарушения в одной из них дают симптомы в других органах и системах, в том числе и легочной в виде кашля. Чтобы понимать, как помочь ребенку, нужно разобраться в причинах и механизме развития кашля, о чем расскажут характеристики кашля и что делать, если малыш внезапно закашлял, что называют кашлем. Кашель – это защитный механизм нашего тела, придуманный для того, чтобы очищать бронхи, трахею и глотку от попадающих туда инородных частиц, пыли, микробов, гари и так далее. Кашель возникает из-за раздражения особых быстрых рецепторов, которые реагируют на механическое раздражение и химические агенты, и из-за раздражения медленных рецепторов, которые реагируют на выделение медиаторов воспаления. Редкие покашливания у малышей, особенно до года, которые много лежат, считаются нормой. Они возникают из-за скопления слюны, секретов с носика и горла, выделений бронхов. Детки могут прокашливаться около 10-15 раз за сутки, удаляя из дыхательной системы скапливающуюся слизь, остатки попадающего молочка. Особенно слизь скапливается во время ночного сна, поэтому после сна малыш может прокашливаться чаще. Почему дети могут кашлять? Причин для возникновения достаточно много. В большинстве своем кашель возникает как симптом инфекционного заболевания, при поражении вирусами или микробами дыхательной системы. Но при этом кашель обычно не единственный симптом заболевания, однако является одним из ярких сигналов неблагополучия в области дыхательных путей и всего организма, что заставит в идеале родителей обращаться с ребенком к врачу. Однако, кашель не всегда является признаком болезней дыхательной системы. Он может быть симптомом сердечных заболеваний, нарушения работы желудочно-кишечного тракта, глистных инвазий и некоторых других проблем организма. Особенно важно выявлять истинную причину при упорном и длительном кашле, который не поддается стандартной терапии привычными средствами лечения простуд. Кашель может возникать при аллергии и бронхиальной астме, волнении и негативных эмоциях, при воспалительных процессах в области носа и придаточных пазух, в области глотки, аденоидов и так далее. При внезапно возникающем кашле необходимо думать о попадании в дыхательную систему инородных предметов или жидкостей, которые могут представлять опасность для здоровья и даже жизни малыша. Такие состояния могут потребовать немедленного вмешательства медиков с целью коррекции состояния. Часто причиной кашля ребенка становится повышенная концентрация в воздухе дома вредных или раздражающих веществ, дыма, гари, табачного дыма, химических веществ, распыление аэрозолей. Кашлять ребенок может и от слишком сухого и жаркого воздуха, так как слизистые сильно пересыхают. Чтобы определиться с возможными причинами кашля и направить врача в правильном направлении, необходимо при описании кашля учитывать некоторые особые его характеристики. Подробнее на них остановимся. Клинические характеристики кашля. Чтобы подробно и детально описать возникающий у ребенка кашель, необходимо внимательно прислушаться к тому, как кашляет ребенок, и отметить для себя следующее. Какой кашель по длительности? Кашель может длиться несколько дней, а может затянуться на несколько месяцев и даже на годы. По длительности выделяются острые кашли сроками до 2-3 недель, затяжные, сроками от 3 недель до 3 месяцев, и хронические, они длятся более 3 месяцев подряд. Какой кашель по силе? Ребенок может лишь слегка покашливать, может кашлять сильно, с надрывами до приступов рвоты, кровоизлияний на небе в область склер. Когда кашель возникает, кашель может быть постоянный в течение дня, а может быть преимущественно утренний, ночной или дневной. Какой кашель по характеру? Он может быть сухим или непродуктивным или влажным, продуктивным. Сухой кашель возникает в результате раздражения кашлевых рецепторов. При кашле нет отделения мокроты. Он достаточно болезненный. Мокрота может быть очень вязкой, трудно отходит. Влажный кашель субъективно ощущается легче. При нем мокрота отходит, ребенок откашливает ее и глотает. Могут проявляться своего рода булькающие звуки в области дыхательных путей. Характер возникновения кашля. Это может быть кашель приступообразного характера, как при коклюше или астме, кашель периодами, как при бронхите, короткий и непрерывный, как, например, при плеврите, лающий, грубый кашель, осиплый, практически беззвучный. При этом важно учитывать наличие параллельно с кашлем и других клинических симптомов, простудных, болезненных,
проявление интоксикации и так далее. О мокроте. Одной из важных характеристик кашля является характер и объем отделяемой при нем мокроты, слизистая или другое содержимое дыхательных путей. Мокрота продуцируется особыми клетками трахеи, бронхов, а также к мокроте причисляют патологические выделения всего дыхательного тракта и отделяемые из носа и глотки. У здорового ребенка мокрота не выделяется в привычных для него условиях жизни, хотя при повышенной запыленности, задымлении, напряжении связок или курении в доме, сильной влажности воздуха незначительное количество мокроты может образовываться и откашливаться. Важен и характер выделяемой мокроты, какая она по цвету, вязкости и другим характеристикам. Вязкая мокрота, прозрачная и состоящая из слизи, обычно бывает при острых бронхитах, астме или простудах. Гнойная мокрота обычно полужидкая, желто-зеленого цвета, может возникать при абсцессах легких, туберкулезе или хроническом бронхите, пневмонии. Мокрота может быть слизисто-гнойного характера, она вязкая, зеленоватая или желтоватая по цвету. Слизистая мокрота с прожилками крови может возникать при пневмонии или простудах. Стекловидная мокрота характерна для астмы, а серозная мокрота возникает при пропотевании в просвет бронхов и легких плазмы крови. Выделение мокроты – это защитный механизм организма для борьбы с патологическими объектами, она помогает нейтрализовать и вывести из дыхательных путей микробы и вирусы, частицы пыли и сажи, копоти, аллергены. При многих респираторных заболеваниях цикл развития процесса подразумевает переход сухого кашля во влажный с выделением мокроты и очисткой дыхательных путей от вредных агентов. Переход кашля во влажный говорит о том, что процесс идет на выздоровление. Когда кашель становится опасным. Иногда кашель может стать свидетельством возникновения серьезного заболевания или состояния, угрожающего жизни малыша, тогда необходимо немедленное обращение за медицинской помощью, вызов врача или скорой помощи. Опасным является внезапно возникающий на фоне полного здоровья кашель, который резко начался и не прекращается. Особенно внимательно к такому кашлю надо относиться, если малыш ел, играл с игрушками и мелкими деталями, ползал и мог что-то засунуть в рот и вдохнуть. Особенно опасны мелкие детали игрушек, органические частицы, орехи, семечки, горох и фасоль. Опасным является развитие кашля с хрипами, которые слышны на расстоянии даже без фонендоскопа. Важно немедленно обратиться за помощью при возникновении кашля ночью, приступообразного, лающего, каркающего, кашля с примесью кровавой мокроты, с отделением обильной мокроты зеленого цвета, особенно если кашель до этого был длительный и возник как осложнение простуды. Также стоит обратить внимание врача на кашель с повышением и стоянием высокой температуры. Сразу изначально влажный кашель, особенно возникший у ребенка раннего возраста. Опасен кашель с развитием одышки, втяжением межреберных промежутков, с возбуждением или заторможенностью малыша. Кашель при различных заболеваниях. При разных заболеваниях кашель может иметь разные характеристики. По виду и длительности кашля опытный врач уже может заподозрить заболевание, только послушав, как малыш покашлял. Давайте немного поговорим об этом. Кашель, который возникает остро, обычно сопровождает ОРВИ в виде фарингитов, ринитов, ларингитов и трахеитов. Обычно это сухой и навязчивый кашель, мокрота при нем отделяется мало, а при трахеитах и ларингитах он имеет дающий, металлический характер, может быть першение и сухость в горле. По мере развития болезни кашель становится влажным, ребенок откашливается. Иногда острый кашель изначально бывает влажным, малыш сразу откашливает мокроту, такое обычно бывает при пневмониях. После отхождения мокроты ребенку легче, а у детей первого года жизни, гуляющую в крупных бронхах, мокроту можно даже слышать ухом. Важно выяснить, есть ли при кашле хрипы, где они локализуются, меняют ли свою локализацию хрипы после откашливания. Спастический кашель обычно возникает при бронхиальной астме или обструктивном бронхите. При этом при кашле возникают хрипы, удлиняется выдох, в конце выдоха может быть свист. Кашель сухой, мокроты при нем отделяется мало. Такой кашель указывает на сужение бронхиального дерева и воздание препятствий нормальному потоку воздуха. Если же подобный кашель возник резко, имеется спастический компонент, нет признаков простуды и указаний на аллергию и астму, нужно исключать попадание в дыхательные пути инородных тел. При таком варианте событий возникает спастический кашель без реприз. Если инородное тело проталкивается в бронхи, кашель может прекратиться. Кашель,
Если он длится более 2-3 недель, принято называть затяжным. Он может наблюдаться у малышей после бронхитов. Это связывают с постинфекционным раздражением бронхов и избыточной продукцией мокроты, которая возникает из-за повышения чувствительности бронхов к обычным воздействиям. Важно учитывать и возраст детей. Кашель после бронхита у малышей первого года жизни может длиться до месяца, так как дети такого возраста плохо могут откашливать мокроту, и она у них застаивается. Могут быть хрипотца, булькающие звуки в области грудной клетки, которые пропадают при покашливании и потом вновь возникают. По мере разрешения воспаления кашель становится реже и постепенно пропадает. Затяжной кашель у детей и дошкольников обычно бывает при аденоидите, воспалении аденоида и затекании с него по задней стенке глотки слизи в гортани глотку. За счет раздражения кашлевых рецепторов на стенках глотки и гортани возникают приступы кашля. При этом нет хрипов и изменений в бронхах и легких. Кашель усиливается в лежачем положении после сна и во сне. По характеру кашель поверхностный. Идет не из глубины грудной клетки. Затяжной кашель может быть при трахеите вирусной природы или развитии бронхита. Тогда кашель обычно сухой, корябающий за грудиной. После откашливания отходят комочек густой слизи, из-за отхождения фибринозных наложений на слизистой оболочке. Рецидивирующий кашель в основном возникает при бронхиальной астме. Обычно приступы кашля являются первыми жалобами родителей при выявлении астмы. Кроме того, повторяются приступы бронхита. Кашель сухой, длится месяцами. Кашель, возникающий при каждом ОРВИ, обычно характеризует рецидивирующий бронхит. Такой кашель быстро становится влажным, но длится порой несколько недель. При первых же признаках кашля необходимо обращение к врачу для диагностики и назначения лечения. Кашель не стоит лечить самостоятельно. Даже если вам кажется, что болезнь пустяковая и вы справитесь сами. За маской банального ОРВИ может скрываться более серьезная болезнь, а при неправильном лечении простуда быстро перерастет в пневмонию.